же самое на русском языке. 4 ноября 2011 года. Горлица, горлица, всклюй мне горлица. Полотно плотное, занавес и ничего. Ни слова не вижу, ни одного слова. С носом остался клоун, с красным распухшим носом. Если 1000 раз ты о зем меня протащишь, выставишь вон на ковер в прихожей, как ботинки зимой я буду, с кожи моей талой водой все стечет. Скорлупки ногтей, шершавые мысли, все скользкие мысли мои, все впитается в дерево пола, как лужа крови из-под подола. Такое же честное, покажи мне мое место.